Эта дикая кошка может поймать птицу прямо в воздухе. Каракал обитает в Африке, на Ближнем Востоке и в некоторых районах Азии. Благодаря мощным задним лапам он способен прыгать в высоту до 3 метров. Во время охоты каракал может сбить сразу нескольких взлетающих птиц одним прыжком. Его длинные черные кисточки на ушах помогают животному общаться с другими каракалами и могут играть роль в маскировке. Хотел бы увидеть такой прыжок своими глазами? Напиши в комментариях.